песню. Итак, ставим АМ. Играем. Сначала глушим первую, вторую струны. То есть играем пятую, четвертую, третью. Начинаем сначала вниз, потом вниз, вверх, вниз. И чуть-чуть побыстрее. Потом идет мелодия. Итак, тут играем пятую, третью вместе. Потом вверх, вниз просто играем. Потом дергаем вторую струну и первую. С первой можно еще пятую. И потом на второй струне третий ланд. Ставим G. Тут мы играем на второй струне 1-3. 1-0. 1-3, 1-0 получается. Потом на третьей струне 2-0. Если саем, сначала получается вот так. Ставим С. Играем пятую, вторую. Идем бой вверх-вниз. Потом на первой струне 0-3. И 0. 0-3-0 получается. То есть мы ставим С, играем пятую, вторую. Вниз, вверх. Потом на первой струне 0-3-0. Ставим Д. Играем четвертую, вторую. На первой струне 1-0 и опять вторую струну. В конце Е. Второй раз то же самое. После аккорда С сразу ставим Е, можно на третьей струне первый лад. И на второй струне третий лад. Играем шестую и вторую. На первой струне 1-0. И на второй 3. И АМ. Пятую и третью струны. То есть получается так. Начинается куплет. Играем пятую, третью. Нет, три раза всего третью играем. Потом на второй 0, 1, 1, 0. Можно первый, вот когда третью струну три раза играем, можно первый раз с басом сыграть и третий раз просто вниз сыграть. Потом ставим С. Тут мы играем пятую и вторую. На первый 0, 3, 3, 0. И в конце 2 нуля. Ставим Е. Играем на второй струне 3, 3, 1, 0. И опять АМ. Перед припевом ставим G. Просто вниз проводим. Припев начинается с аккорда C. Тут мы играем
три раза вторую струну на первый 0, 3, 3, 0. Ставим G на второй струне 3, играем вторую на первый 0, 1, 1, 0. То есть получается так. Ставим АМ. Играем первую, три раза третью. Потом первую 0-0. И на второй 3-1. Ставим G. А, не, Е. Не G, а Е. И тут 0-0-1-0. Потом АМ и С. И G сразу. АМ и G. Давайте припев еще раз. И опять G. Вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Будем разбираться. Всем пока.